Здравствуйте, вы смотрите новости, в студии Власий Сергеев. Коротко о главных темах выпуска. Глава Якутии Айсен Николаев второй день работает в Алданском районе. Более 60 противопожарных бригад создадут в районах республики. Планируется привлечь более 1000 человек. В ногу со временем литературный журнал «Чалбон» стал доступен в электронном формате. Для развития Алданского района нужны консолидация усилий муниципальной власти и бизнеса и внимание к социальным условиям проживания местного населения. На этих моментах глава республики Айсен Николаев заострил внимание во второй день рабочего визита в Алданском районе. Подробности у наших коллег. На крупном месторождении золота урановых руд Северное Эльконского горно-металлургического комбината кипит работа. ГМК начал свою активную деятельность год назад, но уже есть видимые результаты. За 2021 год опытно-промышленным путем здесь получены первые килограммы золота. Промышленный объект лично посетил глава республики Айсен Николаев и остался доволен. Проект огромный, проект стратегически важный в целом для страны. Здесь не надо думать, что уран будут добываться здесь буквально через год, через два. Да. К этому мы придем не скоро, но сегодня уже можно начинать работу по освоению месторождения как раз с добычи золота. Социально-экономическое развитие района обсудили в Тамоте, и это не случайно. Кроме Росатома с Эльконским ГМК при поддержке железных дорог Якутии, здесь планируют открыть еще несколько производств. Однако остро стоит вопрос с рабочей силой. В муниципальном образовании отмечается отрицательная миграционная динамика. Что нужно сегодня человеку? Многие еще живут с заблуждением, что людям кроме работы и жилья ничего не надо. Сегодня у людей много потребностей, начиная от быстрого интернета, условий во дворе, хороших общественных пространств и определенной уже социальной инфраструктуры. И вот эта задача властей всех уровней как раз такое, скажем так, такие потребности людей максимально удовлетворять. Там, где это получается, люди не уезжают. А там, где, к сожалению, власти ждут, что кто-то там придет сверху и им все сделает, к сожалению, выходит наоборот. На фоне экономических и социальных вопросов прослеживались и политические мотивы. В середине апреля в районе пройдут досрочные выборы главы. Как подчеркнул Айсен Николаев, необходима консолидированная фигура, которая объединит всех и вся для конструктивной работы и движения вперед. И уверен, что население выберет наиболее достойного кандидата, который, еще раз говорю, сможет обеспечить и сплочение Алданского района в целом, так всех сил, и, конечно же, позволит уже району активное взаимодействие с республикой, с федеральными органами, с крупнейшими компаниями, которые здесь работают, двигаться вперед еще более быстро по пути улучшения качества жизни алданцев. На десерт Ильдархану показали новый детский сад «Дельфин» в микрорайоне Солнечный, который вот-вот распахнет двери перед воспитанниками. Именно Николаев принял в свое время авторитарное решение, что здесь нужен новый детский сад. Несмотря на пандемию, его построили в кратчайшие сроки, как показатель того, что Алданский район занимает значительное место в социально-экономических перспективах Якутии. Руслан Павлов, Георгий Баранов, Алданский район. Перейдем к эпидобстановке. Свыше 4800 пациентов с коронавирусом выздоровели за прошедшие сутки в республике. Всего выявлено 2870 новых случаев коронавирусной инфекции. Из них в Якутске 1348. Отмечается, что были госпитализированы 97 больных. Несмотря на большое количество случаев заболевания и скорость распространения инфекции, у большинства заболевших регистрируется относительно легкое течение заболевания. Указанное обусловлено в первую очередь вакцинацией против коронавирусной инфекции. В выходные дни вышли изменения, вышло временные изменения в порядке выдачи электронных больничных листов в соответствии с приказом Министерства здравоохранения Российской Федерации. И если при появлении симптомов острой респираторной вирусной инфекции нужно будет обязательно позвонить по номеру 122 для проведения аудиоконсультаций. И пациентам с симптомами острой респираторной вирусной инфекции легкой степени открывается больничный лист на 7 дней дистанционно, после дистанционной консультации с врачом. И если состояние больного не улучшится, и к нему должен быть направлен врач для очной консультации, оценки состояния здоровья, коррекции лечения, отбора анализов на COVID-19.
Более 60 противопожарных бригад будут созданы в районах республики. Об этом во время заседания оперативного штаба по подготовке к пожароопасному сезону заявил первый заместитель председателя правительства республики Дмитрий Садовников. В работу планируется привлечь более 1000 человек. Желающие могут записаться в эти бригады в местные органы власти. Отмечается, что создание противопожарных бригад стало возможным в первую очередь благодаря увеличению финансирования. Хочу сказать и призвать глав населенных пунктов населения, желающих работать в наших противопожарных формированиях. Это авиалесохрана, Якутлесресурс, активно участвовать и быть участником и найти себе в том числе работу, чтобы мы при формировании учитывали месторасположение. Потому что эти силы будут разбросаны по всей нашей большой республике и, безусловно, мы нуждаемся в них. Литературный журнал «Чолбон» стал доступен в электронном формате. Сайт с одноименным названием презентовали сегодня в Якутске. Идея создать электронный архив возникла еще в 2020 году, но из-за пандемии реализация проекта была отложена. Сайт был создан при поддержке Национальной библиотеки, чьи сотрудники оцифровали все номера журнала, начиная с 1926 года. Таким образом, на сайте «Чолбон» было опубликовано около 1000 выпусков журнала. Времена, которые наш журнал составил в себе всю суть тех изменений, которые происходили, которые воплотили в своих произведениях наши писатели. Это отразилось на страницах нашего журнала. И вот все это наследие мы смогли оцифровать с помощью Национальной библиотеки республики, которая вложила в это дело, которая сохранила, во-первых, и оцифровала, предоставила нам наши материалы. Мы смогли это воплотить на нашем сайте Чолбон онлайн. Также в рамках презентации сайта торжественно вручили премии имени первого редактора журнала анимпадиста Сафронова «Алампа». Так, лучшим писателем в области прозы стала Елена Сливцова-Корсунах, а в поэзии Рустам Каженкин. В номинации «Лучшая публицистическая работа» победу одержал Эдуард Ефремов, а лучшим наставником стал народный писатель Семен Попов-Тумат. Отметим, что спонсором вручения премии выступила администрация Жесогонского наследия Татинского улуса, родины анимпадиста Сафронова. Сегодня 50 лет совместной жизни справляет Анатолий и Лисетта Черняк из города Покровска. Оба являются коренными покровчанами. Родились здесь, встретились и сыграли свадьбу тоже в родном городе. Анатолий – электрик-инженер, работал директором Покровской нефтебазы. Лисетта – телеграфист, 40 лет отработала в сфере связи. Супруги имеют одну дочь и 3 внуков. Анатолий и Лисетта любят путешествовать. Так они побывали во Вьетнаме, Таиланде, Турции и Израиле. Помимо этого, супруги ежегодно проходят курс санаторно-курортного лечения. Мы жили всю жизнь с Анатолием Сергеевичем в любви и уважении друг к другу. Поэтому вот так мы быстро у нас получилось. Жили, раз в 50 лет. Даже сами не верим, что мы столько прожили. Обычно в годовщину у вас какой-то есть традиция, ритуал, может быть, что-то вы, там, завтрак в постель, какие-то такие жесты романтические вы друг другу проявляете? Нет, кофе в постель, конечно, у нас нет такого, но букет цветов. Каждая дата у нас – это букет цветов. А какие у вас любимые цветы? Хризантемы. Триумфатор российского фестиваля «Киношок» социальная драма «Вертолет» выходит на широкие экраны республики. Жители Якутии смогут посмотреть фильм 17 февраля. Любовь Гоголева встретилась со съемочной группой. Фильм «Вертолет» – один из ожидаемых кинофильмов этого сезона. Об этом говорят интерес зрителей к первой работе народного любимца, певца Иннокентия Васильева Легентей, как сценариста и продюсера. Победа в «Киношоке» и все 4 главных приза кинофестиваля, опытная команда во главе с режиссером Михаилом Лукачевским, оператором Семеном Аманатовым, вторым режиссером Любовью Борисовой. Только их имена – это уже знак качества. Возникали такие трудности, это финансовые, очень много менялось в сценарии, картина. И в 2021 году все это завершили, работу. Я рад тому, что все это завершилось вот так, В течение, конечно, долгого времени все это делалось, но результат есть. И я, и команда очень
горды этой работой. Каждый новый якутский фильм в республике – это большое культурное событие. Ждут все, и стар, и млад. А в последние годы с нетерпением труды якутских кинематографистов ждут и российские кинокритики. Вот и на киношоке работу Лукачевского сравнили с фильмом «Выживший» Алехандро Иньярриту. Наша фишка в том, что мы показываем всегда правду, да? А даже наши актеры как бы даже не играют, они живут, как бы они существуют, и мне кажется, в этом наша фишка, да, допустим. Ну, допустим, российские фильмы там больше играют, да, как бы. Там много артистичности, там больше там разных театральных и кинематографических приемов используют, а у нас как бы чисто правда, да, чисто мы проживаем историю и этим, и как бы она больше, мне кажется, нравится критикам. Сценарий основан на реальных историях, а сам образ главного героя собирательный, и в нем вся жизнь земляков автора. Творческая команда высоко оценила первую работу сценариста. Ну, он был очень искренен и хотел рассказать о наболевшем, о проблемах Севера, о том, о чем он очень хорошо знает. И вот была такая миссия, очень такая благородная, поднять проблематику Севера и как-то помочь этим людям. Поэтому мы все согласились. И поэтому, я думаю, в итоге фильм получился. И надо посмотреть. Главные роли исполняют Гаврил Минкяров и Инга Леонова. Они прошли настоящее испытание холодом и рисковали своим здоровьем. Например, момент переправы через речку снимали несколько раз. Это было весной. Я заходила в ледяную воду прям до талии. И оттуда меня вытаскивали и укрывали шкурой оленя. И вот это вот момент был вообще страшно холодно. И даже я в это время не думала, что это в такой съемке я снимаюсь экстремальной. Чтобы снять этот фильм, авторам пришлось что-то продать и взять кредиты. В 2020 году финансовую помощь в размере 500 тысяч рублей оказал Фонд развития кино и анимации «Синет Сахавуд». Позади долгая история создания фильма, а впереди успешный прокат и новые кинокартины. Любовь Гоголева, Георгий Григорьев, Якутск. Таковы новости к этому часу. Оставайтесь на нашем телеканале.